Даже после смены власти в Украине Министерство внутренних дел порой создавало системные препятствия расследования событий на Майдане. С таким заявлением выступил на пресс-конференции в Киеве глава международной совещательной группы, созданной при Совете Европы, бывший президент Европейского суда по правам человека Николас Братца. Нехватка сотрудничества между ГПУ и милицией стала существенным препятствием для расследования событий на Майдане. Есть достаточное основание полагать, что действия МВД не были направлены на сотрудничество и в некоторых случаях препятствовали расследованию убийств на институтской. Это подтверждается эпизодом, связанным с задержанием представителей Беркута, детали которого изложены в отчете. Текст отчета будет обнародован в ближайшее время. Экс-президент Европейского суда по правам человека не стал уточнять детали, отметив, что проблема была связана с проведением допросов бойцов Беркута. Эти проблемы во многих случаях перечеркивают попытки власти честно расследовать события на Майдане, подчеркнул братца. Кроме того, по словам европейских экспертов, украинские следователи не нашли достаточных доказательств того, что 20 февраля 2014 года на институтской были погибшие от действий снайперов или же привлечения третьей силы к трагическим событиям того дня. Николас Братца подчеркнул, что международная совещательная группа не исключает возможности участия третьей силы, однако официальное следствие не предоставило представителям группы необходимых доказательств, напротив, заверило их в отсутствии доказательной базы. Судя по материалам дела, ответственность за большинство убийств, совершенных 20 февраля 2014 года, может быть возложена на сотрудников Беркута. Анализ сотен часов видеозаписи и материалов из интернета позволил установить от 21 до 24 сотрудников Беркута, которые стреляли в участников акций протеста, поднимавшихся по улице Институтской. По данным отчета, никто из сотрудников не мог применять оружие без приказа их руководителя, господина Садовника. 2 апреля в Святошинском суде будет рассматриваться дело двух экс-беркутовцев – Оброскина, Зинченко. Их обвиняют в убийстве 39 человек. Еще по двум экс-беркутовцам – и Маринченко – идет следствие. Адвокаты провели пресс-конференции, где предоставили свои данные о том, если вина их подзащитных. Немного статистики по делу в нем. Четыре обвиняемых, 79 потерпевших, четыре прокурора, четыре адвоката. Согласно данных, которые мы получили с Министерства внутренних дел, с 18 по 20 февраля 2014 года получили ранения и погибло 539 сотрудников милиции, сотрудников правоохранительных органов. Хотелось бы отдельно обратить внимание о том, что по фактам получения огнестрельных ранений, телесных ранений, огнестрельных ранений, которые повлекли смерть правоохранительных органов, на сегодняшний день отсутствуют какие-либо данные, связанные с тем, а что происходит по делу, расследуется ли дело и на каком этапе. Экс-Беркутовцев, по словам адвокатов, обвиняют в нарушении статьи 15 закона о милиции. Но в ней идет речь о том, что правоохранители имеют право применять огнестрельное оружие без предупреждения, если есть угроза жизни мирным гражданам. Учитывая число погибших среди самих милиционеров, такая угроза была. И вот, внимание на следующую цифру, прямых доказательств вины, прямых доказательств вины – ноль. А, Наверное, может быть, кажется немножко сомнительным. Наверное, возможно, наши слова могут поставить под сомнение, как это так. Откровенно, абсолютно точно. Могу вам сказать, что прямых доказательств, которые бы указывали на то, что Зинченко-Броскин, Мариченко-Тамтура сделали хотя бы один выстрел из оружия, отсутствует. Как и отсутствует доказательств, которые бы указывали, что... Из 39 погибших людей получили ранения от выстрела подозреваемых. Также отсутствуют доказательства. Адвокат эксберкутовца Павла Оброскина рассказывает, на чем строится следствие: портретно-фотографическая экспертиза, показания свидетелей об общих обстоятельствах, биллинг мобильных телефонов. Защита говорит, что есть показания свидетелей о том, что стреляли с гостиницы «Украина» и крыши Октябрьского дворца. Что же касается Биллинга, то экс-беркутовцы не отрицали, что находились в центре событий вместе с тысячами других правоохранителей, оперативных работников и солдат. Сам Биллинг, на который ссылается следствие, он имеет по своим техническим характеристикам погрешность. То есть Биллинг дает погрешность в пределах до 500 метров по разным критериям по месту нахождения. Адвокаты говорят, что за тот год, что четыре экс-беркутовца находятся под стражей, им не предъявили обоснований подозрения. Каждые два месяца срок продлевается. Материалы следствия занимают 71 том и 500 часов видео. Если их изучать с 9 утра до 18.00, понадобится от 3 до 6 месяцев. Обвиняемым отвели один месяц. Данных о том, что Зинченко стрелял, нет. И то, что Павел не стрелял, вообще нет. Следствие знает о наличии данных, которые оправдывает Зинченко, но молчит. обвинение все равно направлено в суд. Почему? Почему в тюрьме сидит лицо, в отношении которого имеются данные о его невиновности? Что страшно в этом признаться и сказать обществу? И вот вопрос я поддерживаю Александра Горошинского. А потерпевшим надо ли такой расклад дела? Заинтересованы они именно в таком направлении дела? Защита экс-беркутовцев требует суда присяжных и обращает внимание на парадокс в отечественной судебной системе. Те, кто поддерживает обвинение, являются одновременной теми, кто оценивает, а правильно ли суд вынес решение, или это решение заведомо незаконное. О какой состязательности тогда может идти речь, ясно, что если решение суда не устроит прокуратуру, то они с наручниками придут к судье и скажут, что ваше решение незаконное. Мы это уже знаем, проходили. Для этого тоже наши подзащитные опасаются, и мы вместе с ними, как их защитники. Их уже назвали виновными, их назвали убийцами активистов Майдана. Теперь осталось только перекинуть с флешки содержимого обвинительного акта и сформировать другой документ, который называется приговор. Мы ставили питание про допыт Шевченко Андрея, Порубия, Пашинского, Яценюка, Кличка. Ну, Це основні прізвища. основні. Нищука, який був ведучим Майдану Наливайченка в тому числі, тому що, я думаю, всі ви пам'ятаєте, 19 лютого в ефірі телеканалу 1 плюс 1 він заявив про те, що йому відомі обставини, які свідчать про те, що. Розстрілами на Майдані керував особисто Сурков і спецпризначенці, якісь снайпери там теж були з Росії, встановлені ці особи, встановлені, допитані люди, які на них вказують, такі інше. Ну а це безпосередньо пов'язано із виновністю чи невиновністю наших клієнтів, бо це події одного дня, і, власне кажучи, стосуються одних і тих самих людей. Адвокаты требуют допросить и высокопоставленных лиц, которые обвиняются в ходе расследования, как те, кто отдавал приказ. Их местонахождение известно украинским спецслужбам, а то, что они в другой стране, значения не имеет. Ну их что, формула обвинувачения, будуется на том, что президент, выдав распоряжение министру, министр, выдав распоряжение вниз по иерархии, І це закінчилося тим, що рядові солдати виконували злочинний наказ на безпідставне застосування зброї до людей, то безумовно цих всіх людей по вертикалі треба допитувати. Чи віддавали наказ, який це наказ, його зміст, у якій формі. Поки що і у потерпівших і обвиняємих по ділу розстрілів на Майдані більше питань, ніж відповідей. По поводу гибели людей на Майдане и ответственности за эти смерти. То есть, как показывает практика, вот если мы посмотрим события последней 20-летней давности, вот недавно была буквально э, годовщина гибели людей возле Вильнюсского телецентра, да? то есть прошло уже 24 года. То есть так виновные не были найдены, не были наказаны. Тоже говорили о том, что всю эту там трагедию инициировал таинственный снайпер, который застрелил офицера, что непонятно там из-за чего, как это все началось, третья сила и так дальше. Но до сих пор, повторяюсь, истина не установлена и никто не наказан. Вряд ли мы, честно говоря, когда-то узнаем правду о том, кто эти были там, таинственные снайперы и так дальше. Вот. Даже если мы эту правду узнаем, то это мы узнаем спустя, наверное, много лет, и ну, вряд ли будет идти речь о наказании этих людей, потому что к тому времени их, скорее всего, уже не будет в живых. А может быть, их и уже нет в живых. Преступления во время Майдана Украина расследует неэффективно и без значительного прогресса. Такие последние выводы сделал Совет Европы.